Приветствую вас на канале History Study Вязалок Гомелский. Сегодня мы поговорим о холодной войне по рассекреченным документам. Вообще любая война – это не один бой, не одно сражение, но целый огромный комплекс военных мероприятий и действий. Так называемая холодная война между коммунистическим и западными блоками не исключение в этом правиле. И принято считать, что холодная война началась в 1946 году, а закончилась лишь с распадом СССР и разрушением советского блока социалистических государств в 1991 году. Холодная война, тем не менее, была увязана с обычными войнами на протяжении всех этих долгих 45 лет, начиная с Корейской войны и заканчивая советским вторжением в Афганистан. Одной из главных составляющих холодной войны были идеологические, информационные и дезинформационные действия. На этой войне были свои раненые, контуженные, отравленные газом пропаганды и свои пропавшие без вести. Одним из примеров таких информационных сражений является борьба СССР с украинскими националистами и евреями-сионистами на протяжении всей холодной войны. Недавно рассекреченные СБУ документы КГБ потрясают и размахом, и изобретательностью, и глубиной подхода. Предыстория такова. Ярослав Стецько, заместитель главы ОУН-Б Степана Бандеры, премьер украинской державы, провозглашенной 30 июня 1941 года, был арестован гестапо уже 4 июля 1941 года и пребывал в заключении до конца 1944. Именно с 1946 года в течение 40 лет он возглавлял антибольшевистский блок народов. АБН, организацию, которая самым активным образом противостояла Советскому Союзу в этой самой холодной войне. Естественно, Стецько был в то время одной из самых видных фигур украинского освободительного движения. И примечательно, что именно он выдвинул тезис «Христианский Киев против безбожной Москвы» как краеугольный камень мировой политики в послевоенное время. Все это делало Ярослава Стецько одной из самых главных мишеней спецопераций советских карательных органов. Убийца Льва Ребета и Степана Бандеры Богдан Сташинский по распоряжению своих московских хозяев-кураторов досконально изучил привычки, распорядок, адреса Ярослава Стецько в Мюнхене, но так и не получил одобрения КГБ на устранение главы АБН. Дело в том, что в отличие от Ребета и Бандеры, в конце 1950-х годов Стецько был достаточно популярной фигурой и не только украинского освободительного движения, но и лидера международного антикоммунистического движения. Сегодня я познакомлю вас со следующими рассекреченными документами. Информационное сообщение КГБ УССР, адресованное ЦК КПУ 7 октября 1969 года о том, что в отношении Ярослава Стецько, украинской диаспоры в странах Запада, а также ОУН-Б в разных странах и на различных уровнях были проведены пропагандистские операции. Следующим документом идет докладная записка председателя КГБ Украины или Украинской ССР Виталия Федорчука на имя руководителя Компартии Украины Владимира Щербицкого, датированная декабрем 1973 года. Рассмотрим мы с вами листовки на идиш и иврите с призывом убить Ярослава Стецько. Ну и, конечно, перевод этой листовки на русский язык. А вообще, на мой взгляд, действия метода КГБ, описанные в этих документах, нечто вроде ящика с радиоактивным полонием, который облучает и еврейский, и украинский этносы своими смертоносными эманациями взаимного раздора и ненависти. Ну что ж, давайте разберем с вами каждый из них отдельно. Начнем, пожалуй, с записки Федорчука. Процитирую. В целях разжигания вражды между украинскими националистами и сионистами в США была издана брошюра «Чтобы мы не забыли», в которой на документальной основе разоблачается причастность уновцев в период Второй мировой войны к массовому уничтожению мирного населения, в том числе так называемым еврейским акциям. В качестве автора и издателя брошюры выступил один из руководителей прогрессивной украинской организации Лига американских украинцев, посещавших в последние годы Украину
и имевший возможность легендировать наличие у него материалов, использованных в брошюре. Конец цитаты. Гриф «совершенно секретно» позволяет Федорчуку абсолютно откровенно и цинично обрисовать и цель разжигания межнациональной вражды, и способ дезинформационная брошюра, и инструмент агент советских спецслужб из украинской диаспоры. Но главное слово «легендировать», что на языке КГБ означало создать видимость наличия, существования, в данном случае обличающих материалов в отношении так называемых бандеровских убийц. Идем дальше. Следующая цитата. В целях популяризации брошюры автор, здесь в скобках идет, и я поясню почему, привлек к осуществлению этого мероприятия в качестве соиздателя, тоже в скобках, одного из еврейских прогрессивных деятелей Нью-Йорка. Совместное выступление прогрессивных украинских и еврейских организаций в США против ОУНовцев, как военных преступников, дало определенный политический эффект. Конец цитаты. Так задумаемся. Для чекистского спецзадания агент украинского этнического происхождения привлек подобного ему агента еврейского этнического происхождения. В связи с тем, что нам известно название Пасквиля, на английском оно звучит как Lest We Forget. Дата издания первое было в 1973 году, естественно, место США, то мы довольно легко можем его обнаружить. Что интересно, брошюра эта и сейчас, в 2025 году, находится в абсолютно свободной продаже, как на Амазоне, так и многих других интернет-книжных ресурсах. Автор этой брошюры Майкл Ганусяк, уроженец Коннектикут, член Компартии США. В связи с проделанным огромным объемом работы 93-летний писатель получил 11 октября 2006 года явно очень теплое место в преисподней. Компанию там составил или составит товарищ Сэм Пепзнер, работник газеты на идиш Морген Фрайхайт. Он тоже был связан, конечно, с Компартией Соединенных Штатов. Но мы читаем документ дальше. Еврейская организация по борьбе с фашизмом и расизмом и антисемитизмом намерена передать ФБР США список лиц, уличаемых брошюрой в геноциде, потребовав их розыска и наказания. Конец цитаты. Один только Бог знает, что за организацию имел в виду товарищ Федорчук. Но она получила от КГБ козыри для того, чтобы раскрутить вражду между евреями и украинцами до невероятных оборотов. А давайте теперь перейдем, собственно, к делу самого Ярослава Стецько. Есть еще один совершенно секретный документ КГБ Украины, который сообщает нам, что, я процитирую, начиная с 1966 года КГБ Украины был проведен ряд мероприятий, в результате которых главарь ОУН Стецько был разоблачен перед широкими кругами еврейской общественности как один из главных виновников участия ОУНовцев в акциях геноцида, проводившегося гитлеровцами. В развитии этих мероприятий от имени лиц еврейской национальности, проживающих в ФРГ и возмущенными безнаказанностью Стецько, нами на еврейском, иврит, идиш, и английском языках подготовлена листовка, призывающая отомстить Стецько за тысячи невинных жертв геноцида. Указанные листовки засылаются нами в редакции еврейских печатных органов США, Англии, Франции, Израиля и ФРГ. Конец цитаты. Таким образом, не решившись в 1950-х годах уничтожить Стецько своими собственными силами, коммунисты решили, оболгав главу ОУН, натравить на него еврейство. Теперь деталь. Дело в том, что листовку на английском без проблем могли прочитать в любой из перечисленных стран. На идиш в конце 60-х тоже выходило немало периодической прессы, как в Европе, так и в Америке. Но ключевым здесь, я считаю, текст на иврите. И вот почему. Дело в том, что операция по физической ликвидации тех, кто представлял угрозу еврейскому населению планеты, осуществляла лишь одна организация в мире – израильский Моссад. К 1970 году в активе Хамоссад Лемодин Улетавкидим Маюхадим, то есть Института разведки и спецопераций, а кратко института, были следующие громкие операции. Похищение и вывоз из Аргентины в Израиль нацистского преступника Адольфа Эйхмана,
ликвидация ряда немецких специалистов, работавших на египетскую ракетную программу, и угон из французского порта Шербурн 5 ракетных катеров, которые были изготовлены для Израиля, но попали под эмбарго и их не отдавали Израилю. В таком случае убийство или похищение открыто жившего в Мюнхене и очень много колесившего по миру главы АБН Ярослава Стецко было делом довольно простым для Моссада. Но израильтяне, изучив вопрос тщательно, такую подставу проигнорировали. Дело в том, что украинский лидер, просидевший 3 года в польской тюрьме и 3,5 года в нацистских тюрьмах и концлагере, представлял большую опасность для СССР, но не для евреев и Израиля. Рассмотрим следующий документ, подписанный в октябре 1969 года зампредседателя КГБ УССР. Он весьма емкий и важный. Помимо операции против Ярослава Стецко, в нем также указывается, я обращу на это внимание своих канадских земляков. Цитирую. От имени украинских националистов изготовлена листовка, призывающая бороться за предоставление самостоятельности канадской провинции Манитоба. Один экземпляр этой листовки с припроводительным письмом, исполненным почерком одного из проживающих за рубежом украинских националистов, направлен в канцелярию премьер-министра Пьера Трюдо. Этим мероприятием преследуется цель вызвать отрицательную реакцию со стороны канадского правительства на проявление украинского сепаратизма и посеять недоверие к основным эмигрантским центрам, существующим в стране. Конец цитаты. Что мы видим? КГБ пытался дезинформировать правительство Канады, выставив граждан украинского происхождения сепаратистами, планирующими развал государства. Это уже широкомасштабная холодная война, ибо информационной атаке СССР подвергалась уже страна-член НАТО Канада. Я замечу, что это не просто распространение неких слухов, а конкретное письмо, изготовленное с подделанным почерком конкретного человека. О том, что СССР занимался подобными вещами, еще в 1957 году на слушаниях в Сенатском комитете США сообщил бежавший на Запад генерал НКВД Александр Орлов, он же Лев Фидо. Но вернемся к письмам КГБ. Далее в том же самом письме указывается, цитирую, от имени члена ОУН бандеровцев, проживающего в ФРГ, изготовлено на немецком языке письмо с упреками в адрес немцев ФРГ и угрозами самостоятельно защищать христианско-гуманные традиции немецкого общества и свести счеты с немцами за прежние обиды. Документ засылается в адреса газет, журналов, а также отдельных буржуазных политических и общественных деятелей. Конец цитаты. Эта дезинформация была направлена на компрометацию уже украинских иммигрантов из ОУНБ, проживавших в Германии, некоторые из которых работали в структурах Радио Свобода и Радио Свободная Европа. Ну и последний документ, который мы рассмотрим, это текст самой листовки на иврите и идиш. Я приведу несколько цитат с переводом, естественно. Ярослава Стецко ответственного за действия украинской полиции и банд так называемых УПА. Ну, это напрасно. Украинская полиция вообще набиралась нацистами из числа военнопленных. Советских, подчеркну. А это не делалось ОУНБ. А УПА вообще была, по сути, создана лишь в 1942-1943 годах, когда Ярослав Стецко находился в заключении у нацистов уже 1,5 года. Следующая цитата. Мы совершенно не замечаем, как гитлеровец Берлендер и Стецко образовали вместе себе подобными Европейский Совет Свободы. Конец цитаты. Ну, тут имеется в виду, конечно, мировая антикоммунистическая лига, World Anti-Communist League, как это ВАКЛ, аббревиатура. Третья цитата. Мировая общественность, возмущаясь повышением телефонных тарифов, спокойно взирает на то, как английский премьер-министр Вильсон принимает в своей резиденции банду Стецко, Оберлендера и их приятелей. Ну, тут уж прокол. Если глава лейбористской, подчеркиваю, лейбористской партии Великобритании считает приемлемым официально общаться со Стецко, не считая его военным преступником, то... Но на войне как на войне. Следующий. Цитирую. До каких пор мы будем безропотно терпеть этого выродка? Неужели в среде еврейского народа
с таким блеском защищающие свое отечество, не найдется человека, способного всадить пулю в эту самодовольную рожу. Конец цитаты. Ну, это перегиб. По сути дела, перекликается с тем, что выдает товарищ Путин про сортиры. Он выдает с потрохами подстрекателей из КГБ, призывающих к политическому убийству, подчеркну, главы АБН руками израильских спецслужб. Я хочу обратить ваше внимание, что этот пасквиль датирован 1969 годом. А за 2 года до этого вооруженные, обученные и направляемые СССР армии арабских государств пытались уничтожить независимый Израиль, который как раз доблестно и отважно защищали евреев. И вот теперь Советский Союз пытается с помощью дезинформационной фальшивки натравить евреев на украинцев. Хочу обратить ваше внимание, что этот паспорт датирован 1969 годом. Еще раз, это очень важно. Ну и несколько слов по поводу печально известного життєписа Ярослава Стецька. Он упомянут вышеуказанными коммунистами США Ганусяком и Певзнером и был с готовностью подхвачен и объявлен аутентичными документами историками Джоном Полом Химкой и Карлом Беркхофом, а также исследователем Царинником. Беркхофа и Царинника мне уже приходилось опровергать в деле стенограммы конференции УНБ, которая, как и життєпис, на поверку оказалась агитпроповской фальшивкой. Ну, по життєпису давайте я для начала процитирую статью Олеся Городецкого относительно того самого життєписа Стецько. Итак, профессор Тарас Гунчак в своей статье для Гарвардского журнала указывал на грубые признаки фальсификации, несоответствие хронологии, указанной в биографии Стецько, реальным фактам, несуществующей должности организации, использование советского правописания украинского языка, нахождение життєписа в советских, а не в немецких архивах. Факт написания этого життєписа отрицал и сам Ярослав Стецько, считая его грубейшим фальсификатом советской пропаганды. О том, что правки на машинописном тексте сделаны не его почерком, уже позже неоднократно утверждала его жена и другие люди, которые его хорошо знали. О сомнительности подлинности життєписа свидетельствует также экспертное заключение специалистов Центрального государственного архива высших органов власти и управления в Киеве. В документе, датированном ноябрем 2002 года, который называется «Характеристика и анализ документов. Дело номер 7, опись 3, фонд 3833, краевой провод ОУН на западноукраинских землях за 41-46 года, хранящийся в ЦДВ Украины». А собственно в этом деле хранится так называемый життєпис. В частности, там сказано следующее. Еще одна особенность документов обращать на себя внимание, так это бумага, на которой напечатаны эти документы. Немецкие на плотной бумаге, польские документы в основном на папиросной, но физическое состояние их удовлетворительное. Однако читать такой текст очень трудно, поскольку документы в большинстве своем напечатаны с обеих сторон и через один интервал. Украинские документы напечатаны на газетной бумаге, а это значит, что эти документы создавались в соответствующих регионах по соответствующим признакам делопроизводственной службы, которая и создавала эти документы. В частности, Германия, Украина, Польша. К сожалению, когда читаем документы, то видим, что в отдельных случаях нет начала или конца документа. А что касается подлинности, то 90% документов не заверенные копии. То есть они не имеют подписи, часть из них заверенные копии, там есть подпись или стоит печать. Если же считать, что подписи Ярослава Стецько действительно принадлежат его руке, то такие документы являются подлинниками. Но мы придерживаемся того, что это не оригинальные подписи Стецько. Такой вот вывод. Все выше приведенные документы КГБ датированы и охватывают период между октябрем 1969 и декабрем 1973 года. Но и это еще далеко не все. Недавно рассекреченные архивы ЦРУ проливают дополнительный свет на степень и размах операции КГБ против Ярослава Стецько и украинских эмигрантов в США. К примеру, в преддверии визита Брежнева в США 18 июня 1973 года представитель посольства СССР в Вашингтоне обратился к американским спецслужбам с заявлением о том, что украинские националисты во главе с Ярославом Стецько планируют убийство Брежнева во время этого визита.
а осуществление убийства возложено, процитирую, на молодых украинцев, принимавших участие в боевых операциях армии США во Вьетнаме и известных своим фанатизмом. Самое активное участие в этих планах и, собственно, приготовлениях к теракту принимает майор армии США Кравців, сын украинского националиста Богдана Кравцева. Конец цитаты. Как видно из списка адресатов в этом документе, тогдашний секретарь США Генри Киссинджер был полностью посвящен в происходящее расследование. Из этого следует, что в разгар холодной войны, а это период 69-73 годов, охота и провокации против Ярослава Стецко со стороны КГБ не только не прекращались, но были расширены и усилены настолько, что имели собой побочную цель в лице одной из самых ключевых фигур армии США. Да-да, я не шучу. Воевавший во Вьетнаме Николас, он же Микола Кравців, был одним из разработчиков тактики и стратегии армии США во Вьетнаме, а также операции в Панаме, Ираке, включая бурю в пустыне, и освобождение Ирака уже в 2003 году. Вышедший в отставку в звании генерал-майора армии США Кравців несколько лет после своей отставки оказывал помощь в создании армии независимой Украины. Однако для полного понимания ситуации с обращением советского дипломата ФБР 11 июня 1973 года необходимо нам рассмотреть дополнительные материалы из опубликованных недавно архивов ОУН-Б, а конкретно переписку руководства антибольшевистского блока народа Ярослава и Славы Стецко с сионистом, узником ГУЛАГа, участником Второй мировой войны, израильским политическим и общественным деятелем, публицистом Авраамом Шифриным. Да сам факт такой переписки и конверты Израиля с адресами супругов Стецко в Мюнхене вообще потрясающее доказательство полного взаимодействия дружеских отношений еврейских и украинских националистов. Однако содержание одного из писем Авраама Шифрина к Ярославу Стецко элементарно разрушает мифы об антисемитизме Стецко и одновременно объясняет, почему СССР прилагал такие колоссальные усилия для морального и физического уничтожения главы АБЭ. Судите сами, я процитирую. Хочу рассказать вам об одном плане, который, наверное, заинтересует и вас. Сейчас в мире идет кампания акций против советских дипломатов. Например, в США наша девочка облила кровью советского пресс-атташе публично на пресс-конференции. Как вы смотрите, если бы у вас нашлись любители прямых акций? Ну вот, например, публичная пощечина дипломату от женщины или снять с него штаны на улице. Есть же здоровые хлопцы, которые смогут это сделать быстро. И выпороть его публично. Это даст очень большой эффект. А суд сможет выписать только штраф. И в суде надо выступить открыто и объяснить суду, что сделано это за тех порабощенных и униженных в СССР, которые сами не могут это сделать. Напишите сразу же, каково ваше мнение. Сердечный привет супруге, с уважением, Авраам. Письмо это датировано 10 апреля 1972 года. Потому достаточно легко выясняется, что описанный Авраамом случай произошел 15 марта того же года, когда 17-летняя американская школьница из Лиги защиты евреев со словами «убийца, освободи еврейских узников» вылила кровь на голову советскому дипломату Александру Евстафьеву. По словам спикера Лиги, это был не муляж, а литр самой настоящей крови, сданной самой девушкой и еще двумя школьниками. Так вот, это письмо Шифрина, мне думается, очень важно в том плане, что из-за утечки его содержания в СССР, а я не сомневаюсь, что оно утекло, на Ярослава Стецко была произведена летом 1973 года такая вот атака через ФБР и Госдепартамент США, дабы воспрепятствовать политическому союзу между украинскими националистами и еврейскими сионистами, направленному против СССР. Советская пресса во время Холодной войны была буквально наводнена всевозможными карикатурами, направленными против США и поддерживаемая им союза украинских и еврейских националистов. К примеру, на одной из них, в украиноязычном журнале «Перец» за 1977 год, Ярослав Стецко был изображен выступающим под символами еврейских и украинских борцов за свободу Маген Давидом и Трезубом. Не правда ли, очень красноречиво и символично? Ну что ж, я подведу итог. Хотя спецоперация КГБ не привела к ожидаемому СССР результату, физическому устранению Ярослава Стецко,
Пропагандистский эффект от нее оказался невероятно сильным и очень долгосрочным. На основе многочисленных дискуссий и споров со своими оппонентами и недругами, скажем так, я могу констатировать, что и более чем через 35 лет после окончания Холодной войны Ярослав Стецко считается патологическим антисемитом и палачом еврейского народа. Давайте задумаемся. Единственным доказательством, в кавычках, конечно, антисемитизма Ярослава Стецко является фраза или фразы из его так называемых мемуаров, которые на самом-то деле оказывается состряпанной КГБ СССР фальшивкой. Таким образом, один из основных лидеров украинского национально-освободительного движения Ярослав Стецко, так же как и глава УНР Симон Петлюра, оказываются оклеветанными советской пропагандой. Сделано это с целью разжигания межнациональной вражды между двумя близкими нациями – еврейской и украинской. Спасибо вам за внимание. Всего доброго.